кто верит в будущее новой России. А будущее – это вы, друзья, вы, молодежь! Давайте себе похлопаем громче, громче, громче! И, конечно же, давайте с вами начнем наше веселье, наш праздник с поздравлений. От администрации города, от себя лично поздравляю вас с Днем молодежи. Очень приятно, что после 2 лет пандемии мы наконец-таки имеем возможность собраться с вами здесь и отметить такой замечательный праздник. Имея опыт работы с молодежью, хочу сказать, что наша молодежь просто классная. У вас такой большой творческий потенциал. Хочу вам пожелать ставить перед собой цели, обязательно их достигать. Мечтайте. Если вы любите путешествовать, путешествуйте. Любите петь, пойте. Всегда идите за своей мечтой и никогда не ограничивайте себя ни в чем и не отступайте от своих желаний. Я понемногу с ума, ты не сама, чу потом передам ему песклявый твой голосок, как электрошок. Объясните теперь нам, актер. Очень незаметно ты стоишь за моей дверью. Не пойму, что делать, мои нервы на пределе. Эти тусы, ты останься хоть на вечер. Не захочу знать даже, кто ты. Я давлю на мост тебе, как будто кататься, люби возить санки. Выучу технику, это айкидо. Все мои треки давно на витрине. Ставлю печати, запретные мира. Мечты по городам, ты услышал новый звук. Парень, помолчи, я же вижу, ты потух. Дома путники, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу. Ты ночью стоишь за улыбаться. Добрый вечер, Лангепас. Мы Таежный ветер города Лангепаса мотоклуб. Поздравляем в День молодежи. Желаем здоровья, удачи, успехов во всем. Город Нижневартовск, клуб МС Black Vipers. Давно на дорогах Сибири. Весь наш клуб поздравляет ваш город, всю молодежь с праздником. Дай Бог, чтобы развивались, улыбались и были здоровы и занимались спортом. Вы готовы? Прощай,
то, что ветром голову надувает. Девочки, сюда! Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь нам это нравится. В памяти моей эта ночь останется. Очень жаль, что это был сон. Департамент